Всем привет! Меня зовут Юлия, и я продаю апартаменты у моря. Инвестиция для жизни, для бизнеса. Особые условия по оплате. Вы покупаете, не оплачивая дополнительные расходы и комиссии. Готовый апартамент, а свободное пространство, вы гарантированно получаете доходность. Не упустите свой шанс владеть классной статусной недвижимостью в Одессе. Я продаю апартаменты непосредственно от инвестора, от собственника. То есть вы покупаете, не оплачивая дополнительные расходы и комиссии. В готовом бизнесе есть рассрочка, а также оплата наличными и безналичными. Это может быть интересно как инвестиция для жизни, то есть круглогодичное количество света и витамина D. Это может быть интересно и для бизнеса. Здесь с удовольствием размещаются офисы крупных как IT-компаний, так и транспортных компаний. Любая компания составом от 5 до 150 человек может приобрести здесь себе офис и наслаждаться видами и инфраструктурой. На территории у нас расположены 3 бассейна, 1 детский и 2 больших взрослых. Также есть для удобства наших гостей и отдыхающих вертолетная площадка и яхт-марина. На сегодняшний день мы в тройке лучших, кто может предоставить подобный сервис. Что касается стоимости. Стоимость, как и на любом рынке, она плавающая. И у нас иногда бывают такие месяцы, когда предложение по стоимости является самым сладким, самым привлекательным. Поэтому, оставляя заявку у нас, мы будем вас информировать, когда появляются классные варианты, когда есть дополнительная рассрочка, когда есть особые условия по оплате. Как осуществить покупку подобного апартамента? Мы можем приобрести с вами как готовый апартамент, как вы сейчас видите, с мебелью, с техникой, с аксессуарами, то есть под ключ. Так и апартаменты, которые еще в состоянии от строителей, то есть минимум стен, свободное пространство и такие же виды на море. Открытая терраса, тонированная, с видами и с выходом на бассейн. Но есть нюанс. Так как это работающий бизнес и это туристический бизнес, возможность произвести ремонт у вас будет только с ноября по апрель. Мы бережем спокойствие и комфорт наших гостей, именно поэтому включили такие ограничения по проведению ремонтных работ. Приобретая недвижимость здесь, вы гарантированно получаете доходность. По итогам каждого года мы делаем подсчет. Он варьируется, естественно, так как есть особенности и внутри экономики Украины, то есть доходность от подобного бизнеса от 8 до 12%. Следовательно, вы и сберегаете деньги в статусной элитной недвижимости на побережье, а также она приносит вам возможность со временем гарантированного роста по доходности. Подробнее узнать о стоимости, об условиях покупки вы можете, перейдя на наш сайт. Вы оставляете заявку, мы связываемся с вами и подбираем наиболее подходящий для вас вариант, как по площади, так и по срокам и условиям оплаты. Следом мы делаем нотариальное оформление сделки, и вы становитесь полноправным собственником апартаментов. Не откладывайте надолго, принимайте решение сейчас, обращайтесь к нам и выбирайте как для жизни, так и для бизнеса апартаменты у моря. Пишите и звоните нам. Друзья, если вам нравится подобный проект, вы можете инвестировать уже сегодня в готовый действующий бизнес. А также у нас есть предложение по продаже участков на побережье. Это вдоль всей линии города Одессы есть несколько станций фонтана. Участки от 10 соток до 2 гектаров. Здесь можно реализовать самые разные проекты, от частного мини-отеля до большого гостинично-ресторанного бизнеса. Поэтому, если у вас есть такие мысли, вы планируете что-то произвести подобное, не откладывайте. Обращайтесь прямо сейчас, и мы обязательно найдем с вами оптимальное решение вашего вопроса.